Зараз ми знову знаходимося біля озера Біла, де вже систематично проводимо перевірку стану прибережної території. Нарешті ми побачили результат і можемо з упевненістю сказати, що зміни почались. Вже декілька днів тут працює бригада робітників, завезли будівельний матеріал. І зараз ми підійдемо поближче і поспілкуємося з працівниками. Розкажіть, що, які зміни нам тут ожидають? Тут змінення будуть буде улучатися тротуарна дорожка. Там будет заливаться mm -hmm. опалубка, пол, ну, полностью фундамент ложится, чтобы она вот не съезжала по этому. Mm -hmm. Здесь будут ставиться лавочки, будет облагораживаться все вот здесь. Вот, будет ровненько, все красиво, будут клумбы. Будут волейбольные площадки, зонтики пляжные ставятся. Здесь будут лавочки, будут тротуарная дорожка, чтобы от лестницы к лестнице, чтобы вот этого не было Это все Вот, накида, эти, да? Плиты, да? вот эти плиты, да, И эти и, и, и будут и вы добавляться, да? конечно, то, что дорожка будет идти от этой лестницы до вот той лестницы. Угу. Будет э, на ступеньках будут спуск для колясок, то есть, чтобы мамы могли поближе к воде подойти погулять благоустройство пляжа везде будет все, ну, все убрано все чисто но то что мы сделаем угу. мусора здесь не будет что потом накидают там 9 мая века, когда это уже как бы вопросы к ЖЭКу. и скажите, вот какой период и сколько вы планируете? До, до дня города. До дня города. планируем. Это закончить. реальные сроки. Это реальные сроки. Срок. Готовимся, подготавливаем все. Ну, для себя, как да, чтобы облагородить это озеро. То есть, вот этот Мусор, вот эти вот э, бутылки побитые валяются здесь неделю. Мы а пособирали, и -а -а. мы пособирали, прошли все вместе, пособирали, потому что вот это все, это все валялось. Мы пособирали, затоптали эти мусорки за неделю, никто не приехал, не, в Друзья, не в Посмотрите, что. А -а -а. а мы к... а -а -а. вот, вот это его, он да, он вот это было на... бы правильно. А то, что мы делаем, то есть своими руками для людей, для киевлян и для нас же, потому что мы сюда были. Проблема забрудненості території досі не вирішена. Люди залишають тут чимало сміття, які чомусь рідко прибирають і не вивозять.